Здравствуйте, южницы. Сегодня у нас в гостях человек, которого вы давно не видели, но мы очень обрадовались, когда он к нам пришел в гости. Человек, который честно и заслуженно, я даже не знаю, какие слова тут подобрать, чтобы это отражали всю значимость этого поступка, исполнял свой долг перед Родиной. Ну, хотелось сказать и перед вами тоже, но, наверное, не перед всеми надо исполнять долг, так как вы его не всегда сами исполняете. Итак, у нас в гостях Антоний Федосеевич Магновский. Здравствуйте, уважаемый Антоний Федосеевич. Спасибо, что пришли. Вот сейчас, вернувшись, я не попустил слово слова с войны, хотя многие вы так, к сожалению, не считаете. Я понимаю, проходит период адаптации, и я думаю о вашем участии в, этом, в этих боевых действиях я сейчас подчеркну, я считаю это боевыми действиями. Мы поговорим позже, когда вы оттаете душой. Сегодня это первая неделя, которую вы провели в городе. Чем вам запомнилось? Как раз прошли мероприятия, посвященные Дню Победы, Дню Депортации крымских татар. Прошел день другие государственные праздники. Вы принимали в них участие? Какие ваши впечатления? Поделитесь, пожалуйста, с нашими зрителями. Да, здравствуйте. Здравствуйте, уважаемые жители города Южного. Василий Васильевич, спасибо за поздравления. Ну, первое впечатление мои. Ну, очень было приятно видеть участие всех людей города на праздновании 9 мая, чествовании наших ветеранов. Это было очень приятно видеть, как люди активно принимают участие. Наши дети, школьники, учителя городской совет, военный, военный комиссариат, все приняли активное участие, было очень приятно видеть, участвовать и наблюдать. Спасибо всем нашим ребятам, которые провели небольшой концерт. В принципе, если взять в целом, праздник прошел просто великолепно. Я думаю, что это был один из лучших в Украине. Были здесь и несколько отрицательных моментов. Первое, я действительно не услышал на этом празднике, на этом празднике ни одного слова о том, что у нас в Украине идет война. Война самая настоящая, война подлая, война такая, знаете, со спины, из-за угла, из-под тяжка и так далее. Вот. Почему руководство нашей страны не объявило и не называет до сих пор этой войной, вы сами прекрасные, и лучше меня знаете об этом. Вот. Но, тем не менее, я считаю, что все-таки городской совет должен был как-то это озвучить и хотя бы вспомнить о тех ребятах, которые на сегодняшний день уже положили свои головы за нашу независимость. Анатолий Федорович, раз в городе сегодня уже есть много ребят, вернувшихся с войны, вы с кем-то уже встречались, общались? Нет, мне пока еще не довелось участвовать, встречаться с ребятами, потому что было показание своими личными вопросами, но я обязательно в ближайшее время этим, этим займусь. Я надеюсь, что, собравшись в эту группу, вы уже сможете донести свою позицию, в том числе и до членов городского совета, чтобы они понимали, что же в самом деле происходит, потому что, может быть, тут, в этой мирной жизни, живя себе в спокойном, южном, они в самом деле не понимают не потому, что не хотят, а потому что до них не донесли эту информацию. Поэтому yeah. вот сегодня спасибо вам большое. Мы делаем шаги очередные, чтобы донести до них эту информацию. Я очень надеюсь, что вы ещё раз придёте в эту студию, и мы с ребятами об этом ещё поговорим. Ну а остальные праздники вот тоже у нас были день депортации крымских татар. Значит, второй э-э отрезвлятельный момент. Я остановился на этом. У нас 18 мая э-э мы обязуємомо мали вшанувати в місті Южному э день геноциду татарського народу. Ви повинні всі розуміти, що те, що за три дні біля приблизно цифра біля 180 тисяч жителів Криму, татарського населення було виселено в азіатські держави, держави наші, це не тільки їх розумієте, їх за три дні вивезли грубо, насильницьки вивезли в азіатські держави. Але ж ви повинні розуміти, що з, після Голодомору з 1934 -го року по 41 рік вивозились точно таким же, як кажуть е макаром українці, росіяни, е азербайджанці, грузини з нашої території в Сибір, в Омск, Томськ, Волов'яною, е рудники в Читинській області і інші місця. Е ви навіть не уявляєте, скільки на сьогоднішній день в Росії. Пустих тюрем тих колоній, в яких знаходилися наші люди. І мені дуже прикро, що ми 18 травня не зібралися і не помінули наших жителів України закатованих там татар і попутно, як то кажуть, і інших людей, які, а, які... І, і не тільки татар. ви Дійсно пам'ятаєте грузу стрічку в нашій історії. Антоні Фіціо. Я вважаю, що там і наша с вами Ми... не рассказываем людям. Мы, ну, а то, что городская власть, ну, вот, какой выбрали, такая есть, мы тут уже не заработала, а мы вот с вами должны обязательно вот это все людям рассказывать. Грустные воспоминания и такая трагически зазвучал ваш голос, я не хочу сейчас вас возвращать туда. Давайте вернемся к чему-то более обыденному, простому. Извините, я вас верну сейчас на землю. Э -э а как бывшим начальником ЖКХ, что сегодня есть, что-то какие-то положительные, наверняка есть сдвиги, которые вас порадовали, наверное, есть какие-то ограничения. Буквально несколько предложений для наших жителей, чтобы они поняли, что вы есть, вы вернулись, и слава Богу. Ну, э, я в городе отсутствовал 16 месяцев. Э, в системе жилищно-коммунального хозяйства я не работаю. Уже в июне месяце будет как 5 лет. Э, есть положительные моменты. Э, ну, из них я вижу один. Это набережная пляж все остальные вопросы, ну, если взять по разделам, водоотведение, ничего не сделано. Очень слабые электросети, внутридомовые, наружные, здесь я остановлюсь, ничего не сделано. У нас будут создаваться ОСББ. Сразу же на, в этом моменте останавливаюсь и говорю о том, что людям Обязательно надо рассмотреть вопрос альтернативного отопления квартир, то есть перейти в, части, в те дома, где это можно, и, возможно, перейти на отопление электрическими котлами. Вот. Поэтому то, что не сделано в электроснабжении, в электросетях, оно очень сильно скажется, и надо будет это сейчас наверстывать, и наверстывать в течение летнего периода времени. Антон Федорович, насколько я понимаю, все-таки сначала нужно утеплить дом, потом менять систему отопления? Значит, утепление, вот смотрите, за этот период, вот пятилетний моего отсутствия в работе ЖК практически работа плановая как таковая не велась. И получается так, что в одном доме где-то что-то сделано, в других абсолютно ничего не сделано, включая и, и отепление. Поэтому очень, наверное, будет социально несправедливо распределяться и уходить от системы общего коммунального хозяйства и уходить в ОСББ. Особенно те дома, где ничего абсолютно не сделано. И вопрос отепления здания в том числе. Но у нас сегодня в городе профицитный бюджет, ведь может быть сегодня уже КХ или городские власти сегодня направить эти деньги, средства на ремонт этих домов или на Хотя бы устранение каких-то, вот как вы говорите, электрических, проблем в электрических сетях или там с тем же самым утеплением домов. Ведь это еще возможно сделать или уже нет? Это все возможно сделать, но обращаю ваше внимание на то, что я буквально сегодня посмотрел отрывок небольшой вчерашней сессии городского совета. Как жителю мне не понравилась риторика на этой, на этой сессии. Если поступает какое-то обращение жителей в письменном виде, и тем более, если там в этом обращении понятно, что было проведено собрание людей, то надо, надо его обязательно рассмотреть, а не проводить предварительную разборку, как в советские времена. Разборка с обращающимися и так далее. Если в такой ноте, в такой риторике будет проводиться работа, до зимы это не сделается. В обязательном порядке сейчас люди, те жители всех домов, должны составить небольшие Э, сметы расчетов по проведению э, тех или иных работ, работ э, подать на рассмотрение в управлении жилищного хозяйства, э, вынести это на сессию городского совета и в немедленном порядке до 1 октября эти все работы провести. Антон Викторович, вот с этого момента я попробую уточнить для вас, телезрителей, и я вас очень попрошу расшифровать. Вот эта тема, меня как члена тоже ОСББ, уже созданного, тоже волнует. Кто должен составлять эти э, дефектные ведомости? Нужен ли это специалист или это могут сами жители, у кого-то что квартира, э, потолок или где-то что. Потому что если сегодня мы пойдем и будем искать специалиста, который составит такую ведомость, которую нельзя выполнить, то, наверное, ее никто и делать не будет. Вот подскажите вариант. Должны ли жители ждать какого-то специалиста или же должны делать это сами? Я считаю, что здесь два варианта. Первое, причем обоюдное участие. И самих жителей быть инициаторами и привлекать людей, специалистов, для того, чтобы провести эту проектно-осметную документацию, оформить и затоить и так далее и управление капитального строительства городского совета. Для чего? Если будут уходить и те, и те от этого вопроса, значит у нас с 1 июля не получится никакого создания ОСББ, как и говорили ранее. Здесь обоюдное участие. Работа очень кропотливая, срочная. И я не вижу того, что если все начнут этим заниматься, к зиме обязательно успеем. Причем... Я хотел вот именно подчеркнуть слово «все заниматься». Все-таки мы попробуем сейчас, я хочу выделить, что первично, курица или яйцо. Первичное обращение жителей или мы будем ждать, пока будет ук с этим, что там занимается? Первичное обращение все-таки жителей. Вот это я очень хочу жители. подчеркнуть, что сначала жители должны обратиться, должны написать заявление, требовать и стучать. Если не требовать и не будут стучать, то, к сожалению, мы придем. Инициативная группа, я считаю, что это э, должен быть э, избран председатель дома, вот э, комитет дома. Э, обращаются в управление коммунальных управление капитального строительства. Если у тех не получается, сами изготавливают эти документы, выносят и подают на рассмотрение городского совета. Вот. Значит, в обязательном порядке. Обращаю внимание жителей обратить внимание. Я уже повторюсь на отопление альтернативными видами топлива. Это электрические котлы. Учитывая то, что на сегодняшний день у нас практически в городе отсутствует горячая вода. Вот. Я считаю, что есть необходимость часть домов перевести на отопление, и чтобы были двухконтурные котлы электрические, и эти же котлы подавали в этом доме горячую воду, круглую воду. То есть я попробую, как я правильно понял вашу мысль, что сегодня у нас в каждой квартире висит бойлер. Более потребляет определенное количество электроэнергии. Так. Если мы сегодня отключим болера, и то с нам хватит электроэнергии на этот котел, который у нас будет общий, он будет греть квартиры и давать горячую воду. Правильно я понял? Более э, удешевляется и отопление, и горячая вода. И если взять... Э, в комплексе все деньги, которые житель квартиры затрач... затрачивает на отопление через теплокоммунальную и горячую воду, которую он сам себе затавливает в квартире, то он будет экономить деньги. Это однозначно. Услуга будет беспрерывная, услуга будет более качественная. Вот и тут э, только единственное, что у нас выплывает в момент э, отепление здания. Очень приятно было видеть сегодня в студии такого же энергичного такого же душного Анатолия Федосеевича. Я рад, что война вас не сломала, не сделала другим. Я рассчитываю еще раз на наши будущие встречи в студии. Большое вам спасибо. А жителям еще раз напоминаю. Услышьте сейчас Анатолия Федосеевича и не ждите, пока кто-то придет и сделает вместо вас то, что вы должны сделать сами. Спасибо вам. До свидания.